Я смотрю, народ так художественно все изображал, у меня, наверное, не знаю, что на меня наложила отпечаток. Вообще я не смогла даже нарисовать с машинкой, с автобусом, у меня все очень плохо. Но, в общем, смысл в чем? Что, ну, это вот Мелитополец один сначала, но я решила их размножить. Такие радостные лица, ну, то есть смысл всего, то, что я хотела нарисовать. Радостные лица, ну, букеты лица царят, что мы радостно встречаем людей. И я считаю, что к нам, вот то, о чем говорила Зарема, в частности, о той разнице, как говорит и вот, Настя, да, человек, который приехал, да и говорит, я бы хотел самореализоваться здесь. Мне бы хотелось, чтобы вот и те, кто здесь родились, тоже могли здесь самореализоваться и еще пригласить к нам. То есть вот у меня они на железных дорогах, по речному транспорту, автомобильному и даже на морском приезжают все к нам. То есть это вот люди, которые радостно едут в Мелитополь, мелитопольцы радостно встречают, и тут они самореализуются. То есть не очень получилось в живописи реализовать идею, но смысл был в том, что я бы хотела видеть город через все равно людей, то есть вот все-таки это место, где могут приехать люди, их наши жители радостно продолжают встречать, как это было на протяжении сотен лет. И да, и так и будет. А тех, кто приезжает, становится больше, и они тоже вот могут найти себя, себя найти. В общем, вот. платформа Амитополя – город для реализации человека среди людей. У меня четвертенка такая получилась. Я здесь упираюсь на то, что у нас в принципе уже сейчас есть. И то, чего как мы хотим это увидеть через 10 лет. Я пока стоял на улице, думал, мы вроде бы все равно остаемся перекрестком. Да, с одной стороны, с другой, с другой стороны, сейчас что-то вот две... два направления поджали. Да? Вот реально проблема, когда нам люди боятся приехать с одной стороны. Там война, тут неизвестно, что в тоже может произойти. Но вот те, которые подальше, боятся. я если только что про уровень благоустройства говорила, про количество денег, которые необходимо человеку, чтобы он перешел от низшего уровня пирамиды Москвы до, ну, хотя бы <со> до среднего, да, в, уж, да уж хотелось да, бы вообще до высшего. Как я его вижу? Ну, в первую очередь, эта книжечка, которую я нарисовал, через 10 лет. Это чистый город и добрый город. Однозначно. Для этого мы получим э, туристов. Это будет отдых, это ленивый город. Опять же, мы не будем спорить с особенностями культуры нашей. То что мы не будем тут немецкими прагматиками, которые построят заводы. И будут тут все ходить на завод, строим шлены. Нет, мы будем отдыхать. Мы ну, это мирный город, естественно. То есть мы, в принципе, несмотря на какие-то прения, мы здесь, на территории города, все-таки объединили культуры, нации, религии. Ну и людей совершенно разными взглядами, то есть мы все равно находим общий язык и совершенно спокойно общаемся на русском, на украинском, на будь-якому и будь, ищему, будь а, У меня тоже слегка не получилось прям песок. у меня тоже с кем там сейчас я объясню немножко. А как я вижу город? У меня тоже специфический немножко взгляд на него. Я представляю себе город, это такая работающая схема, когда весь город, каждый человек в этом городе делает что-то для этого города. Он хочет, он стремится, он хочет благоустроить свой город, он любит его в первую очередь. И, и вот на моей скринке показана, может быть, так примитивненько, отдельные районы нашего города, которые работают, создан актив, который что-то хочет делать, который сотрудничает между собой и в первую очередь предлагает какие-то идеи, делает что-то для города хорошее, позитивное. А, также мне хотелось бы видеть меньше рекламы в городе. Знаете, как человек приезжий, приезжая из своего большого городка, попадаешь... Для меня это, знаете, такой большой город, можно так сказать. Вот. И когда приезжаешь, большое количество рекламы, знаете, слишком много. Реклама никогда не красила город, она только загрязняет, в принципе. И хотелось бы, чтобы, например, из двух тысяч городов осталось хотя бы двадцать. Они пусть будут небольшие, незначительные, красивые. В первую очередь, не просто стойка, которая будет стоять. И будет явно внешний вид города, и а будут люди, которые приезжают, совсем другими глазами на него смотреть. А также мне хотелось бы, чтобы была восстановлена старая часть города. Очень мне нравятся эти на настроения, мне очень нравятся эти здания. Но, ну, к сожалению, в таком состоянии, в котором они сейчас находятся, ну, очень сложно, что такая красота находится. И в первую очередь внешность нашего города тоже портится. Ну и последнее, это создание еще более развитых зон отдыха. Просто, это будет, знаете, боссы будут тоже небольшие, в каждом районе свой, чтобы люди, которые хотят приехать э, в, в переезда, они не ехали в центр, чтобы отдохнуть, не то свой, что-то маленькое, что-то э, такое, чтобы они ходили, ходили и лелеяли. Создавали как самостоятельно, может быть, может какой-то парк, может быть, это будет какая-то организация. У ну, нас такое позитивное, хорошее, чтобы город работал, чтобы город жил. Это вот как. <соцентричные> ни не схем никаким, как просто там вот, что-то и писала, писала, Хорошо. просто какие-то вот наброски что приходит в голову, ну, наверное, где-то с каким-то, может, сарказмом, ну вот, что я хотела бы в своем городе, в кавычках, это понимающие граждане, власть, любящая своих граждан, да, чтобы, ну, свой народ, вот, чтобы в городе было много детей и молодежи, просто я буду повторяться, там много всего было написано, чтобы этот город был современный, европейский, культурный интеркультурно, чтобы мы в комфорте в таком же, а может быть даже научились как-то более правильно слышать друг друга, потому что говоря о толерантности, я не понимаю в этом термине слово терпимость. Вот я лично, как я крымская татарка, но я украинка, потому что я, ну, я украинка, я не да, я не понимаю слово терпимость в принципе, потому что терпеть это уже, это уже не толерантность. Вот, чтобы это действительно были искренние люди, счастливые. И вот у меня красным цветом, это город возможностей, это счастливые и довольные горожане. Вот. Ну, Мелитополь, мелита, Лита, Тополь, да, вот я так немножко выделила, это все. Торговый, центр обучения, чтобы было много фестивалей, красивые здания, ухоженные там, дорога, чтобы было хорошее. Ну вот много-много всего, что-то уже есть, что-то я надеюсь будет может быть, что-то упустила, но чистый, цветущий и процветающий город. Налепила, написала. очень хочется, чтобы еще, конечно же, повторю, чтобы был театр в городе. Конечно же, горожанам, насколько мне известно, они очень хотят, чтобы возобновилась детская железная дорога в городском парке. И в нижней части города городской парк. Пусть будет так, я это все написала. ЖДК тоже требует очень большого ремонта, и тоже сюда вписала, через 10 лет мы хотим его увидеть красивым. Далее я хочу, конечно же, чтобы в городе проживало много людей разных возрастов, дети, взрослые, старики, все, чтобы они дружно, можно сказать, ходили кто-то на учебу, позже на работу, спорт, То есть занимались искусством, были люди разные, да, становились художниками ели, спали, хранили историю, и они все это каким-то образом вмещали в наш музей. То есть, чтобы в нашем музее было множество площадок, мы имеем возможность сделать площадки на каждом этаже разнообразные. Мы можем во дворе музея сделать и ландшафтную какую-то, как правильно сказать, местность, да? вот, открытую, под небом, что-то там посадить, что-то привезти, даже в эти земли завести, в кубы какие-то, что-то там изобразить, такое, что мы хотим. И даже я хочу сказать, что для ленивых людей, которые просто хотят релакснуть, отдохнуть, можно тоже сделать такую комнату в здании музея, почему бы нет. Вот. И даже можно... Чтобы спать, кушать. Да. И делать всевозможные ну, мастер-классы да, этого и все известно. Здоровый И, конечно же, очень хочется, чтобы в город вернулись автобусы, но не вот эти маршрутки. И мне бы лично хотелось в городе видеть хорошую арт-галерею, которая бы показывала такие искусства, может даже мирового значения нашим людям. И, конечно же, я хочу, чтобы наши художники тоже ездили в Ну и город, чтобы был близким. Без... <говорит> Да. Да. Подытожим, да. Да? Подытожим. Значит, я так вот, я это да, что-то пропустил. что-то клубника повлияла на нас. Вкусная клубника, попробовать. Все-таки города забили. Через 10 лет. Значит, что я вам скажу? На первом месте, мне кажется, что развитие пермакультуры. Кому будет интересно, я отдельно поясню, что это. На втором месте это все-таки, я думаю, и это будет, что Мелитополь будет э, южной столицей материковой Украины, ну как бы интеркультурной в частности, да. Вот. И, ну, не хотелось бы там война, не война, ну, я вам так скажу, я думаю, июль месяц это края. Все, эта война закончится, Крым вернется обратно. И, я вам честно что у есть, так сказать, и сведения, да, и достоверных источников, вы не переживайте. Вообще, знаете, э, все, что не делается, все к лучшему. Вот, как говорят, не было счастья, это несчастье помогло. да Вот вся эта ситуация, она нам очень многие вещи показала. Вот даже заметьте, э, раньше через наш город ехало очень много машин в Крым. Сейчас нет дышать дышали, стало. Да, да. Да. Поэтому мы немножко это как передых такой у нас небольшой, да. А потом, вот хорошая идея, тут подсказано, еще не написал: э эко-транспорт вести. И у нас была вот эта идея с троллейбусами, ее все-таки надо добить и пардон, мы немцам продаем электроэнергию с нашей ГРД Порожской, да, надо вот.

мы возим людей, и у нас находится самый большой курган Запорожской области, да. И это виды открываются на 50 километров, я всем советую там побывать, это красота. Да. Ну а пятое, вот музей через 10 лет, я думаю, что уже есть над чем работать. Ну, Во-первых, музей должен стать центром культурно-духовного развития. Это вот то, о чем я говорю. Да? Почему кто-то продает этот электроэнергию в Германию дешевле, чем нам? Потому что, ну, он недостаточно духовно развит, недостаточно любит свои. Совершенно верно, да. И получается такая ситуация, что есть очень много задумок, например, даже когда мы работали там при израильском посольстве, эти проекты были, они работают до сих пор, и их можно внедрять в город Мелитополь. Ну я не знаю, Wi-Fi здесь нет, да? Как? Зачем? Миша, ну что же, да, ты? ты не нашел? Спросить надо было. Вот. Почему Wi-Fi здесь нет? Смотрите, я думаю, что все-таки не помешало бы залы небольшие, это не ловер, да, но лавочки поставить удобные. И я думаю, что даже человек, который мог бы прийти просто-напросто, он выслушал экскурсию, но у него есть какие-то вопросы, он пришел с каким-то гаджетом, да, или с девайсиком со своим, он может просто присесть и отдельно еще для себя что-то почитать. Да? И это было бы очень классно.